Наконец-то я дождался своей 100-литровой доски, а точнее это 96-литровая модель GP Australia Foil 6.8. Это просто гигантская доска длиной 203, шириной 66 и толщиной 11 сантиметров. Весит она чуть меньше 7 килограмм. Это мой первый выход с ней на воду. У меня гидрофойл Cabrinha с крылом 1500 и винг 4 метра. Хо-хо-хо-хо, как же все просто. Мамочки мои. Да ладно. О, поехали. Старт после моей 33-литровки, как и предполагалось, наипростейший. На доске очень просто ехать по прямой, но из-за большой длины мне непривычно, и я иногда цепляю хвостом воду. Никаких особенностей в повороте нет. Очень все похоже на мою 5.2. Ну, может быть, чуть менее маневреннее. Все же разницу в длине почти в полметра сложно не заметить, но зато переступать намного проще. На волне также чуть менее поворотливая конструкция получилась, но так как в моем арсенале и не было резких радикальных поворотов, то можно считать, что изменения не принципиальные для меня. Да и в целом можно сказать, что никакого негатива, который прочили мне друзья после малолитражки, я к большой доске не испытываю. По сути ведь едешь на гидрофойле, а доска это всего лишь подставка под ноги. А вот старт в слабый ветер на 100-литровке вне конкуренции. Если бы при таком просаде ветра, который случился сейчас со мной на видео, я был на своей 33-литровке, то я бы точно руками погреб до берега. Шансов стартануть в таких условиях на ней нет. А здесь же я просто сел на коленки, поднял винт над головой и стал ждать порыва. Я не спешил вставать на ноги, так как чувствовал, что ветра реально недостаточно, поэтому просто терпеливо ждал, периодически делая мощные махи вингом. Таким образом я пытался разогнать доску, чтобы начал работать гидрофойл. После нескольких тщетных попыток мне все же удалось поймать небольшой порыв, который дал мне необходимую для старта скорость. Не мешкая ни секунды, я сразу же вскочил на доску и начал синхронно с кайтом пампить ногами. Буквально с третьего качка доска отлипла от поверхности воды, и я полетел на крыле. Но чувствовалось, что ветра маловато, и надо бы возвращаться на берег. Вот бы мне теперь 6-метровый винг. Добравшись до берега, решил сменить источник тяги. Взяв свою новую суперлегкую трапецию Дакайн, я поспешил вернуться на воду, чтобы проверить 100-литровку с 8-метровым кайтом. 100-литруха с кайтом едет словно по рельсам. Ровно, уверенно и стабильно. А вот на волне с кайтом мне прям хотелось бы доску значительно поменьше. Да и кайт бы тоже раза в 2 поменьше не помешал бы. Кататься можно, но лишний объем в доске и лишняя тяга в кайте постоянно отвлекают от процесса скольжения. А вот так выглядит старт на 100-литровке с кайтом. Все как на винге. Разгоняемся на коленях, и когда чувствуем, что появилась подъемная сила у гидрофойла, вскакиваем на ноги. Пару пампов ногами, и доска тут же отлипает от поверхности воды. Ну а дальше все как обычно. В общем, в итоге доска мне очень понравилась. Буду использовать ее для катания в слабый ветер, для обучения вингфойлингу, а также для альтернативных развлечений с гидрофойлом. Ну, таких, например, как сабфойл, виндсерф-фойл, ну и может быть еще что-нибудь придумаю. Спасибо за внимание. Катайтесь в удовольствие.